Добрый вечер, Женя, с Киева. Здравствуйте. Как к Ну, да уже нормально, слава богу, все хорошо. Расскажи, что там с тобой трапилось? Ну, рассказывать особо нечего, я думаю, вы сами все прекрасно видели. Поэтому жизнь на этом не заканчивается. Поэтому надо работать, трудиться и продолжать дальше, в таком же духе. Ну треба не в такому, а в кращому, щоб жодна англійська... Ну да. Тут англійський боксер не зміг нічого зробити, навіть якщо щоб сильно захотів? Да. Там, як ваші скарги? Відмовили арбітражний суд вам? Да, все, поотказували, все, що можна Было по відказу. Поэтому. Ой. по Скажи. там я закінчив свое. Скажи про свої переживання, як воно. твоего бога все это выглядело. Ну, сначала обидно было, вчера обидно было. А сегодня уже с Божьей помощью все нормально. Значит, так должно быть. И все, что не делается, все делается к лучшему. Поэтому я надеюсь, что в дальнейшем у меня все будет нормально. А что, английская команда, что тебе казала? Чтобы вы вообще с ними не Эй, не, тренера подходили, англичане, сказали, что я молодец, что я боец настоящий. Ну... Такое вот, в общем, в таком духе. А уго Подходит? Нет, го не подходит. Я же сказал анекдот, например. Он не подходил. Я думаю, <laughs> он сам был <laughs> А расскажи, ось вот две минуты перед тем, как результат тебе сказали, что там, какие у тебя были переживания? А я просто, ну и я, как, чем больше начали затягивать, как бы время, я посмотрел на судью, который сидел и, и объявлял решение на Бразильца. и он такой был в растерянности, в такой, ну я так понял, что он понял по очкам, как бы что случилось. В интернете выложили сразу после боя, там через несколько минут выложили судейские записки, где по подсчетам по чистым ударам 18-18, а по грязным ударам 53-52 было в мою пользу. Ну и вот я думаю, он вот это увидел и походу там заряд был, или, как я не знаю, они протянуть хотели британ, но ну, англичанина, поэтому он был в недоумении. Ну, я понял, что они там уже что-то промышляют, как бы, я, ну, как бы, доверился Господу Богу, и как, как он сделал, значит, так должно быть, значит, так лучше. А по бою все прекрасно видели, я думаю, и я не хочу не оправдываться, ни, как бы, никого кого-то там не поливать грязью. Я сделал все, что мог, как бы, поэтому все, что от меня зависело, как бы, я все со своей стороны старался делать и показать красивый бокс прежде всего для зрителей тех, кто за меня болеет, кто переживает за меня просто чтобы даже просто чтобы я вышел и мне не стыдно было э, подойти к команде как к болельщикам и не стыдно было смотреть в глаза тренера А тебе звонили, ты поддерживал тебя после боя, после того, как такие не было? Конечно, очень много в интернете, ну, там, ну, просто туда, как заходишь, я застрял вчера до полтретьего ночи в интернете, и, ну, все поддерживали, хочу сказать всем спасибо, пускай и, не заморачиваются по этому поводу, я не расстраиваюсь, и, все нормально, у меня еще все впереди как бы я надеюсь, что на этом моя боксерская карьера не заканчивается. Mm. Ну, я не, как бы не буду делать поспешных выводов. Mm. Ну, как бы на все Божья воля, как оно будет, так и будет. Я думаю, что ты теперь сможешь накаутовать Три нокдауна отправлять своих соперников после твоего выпуска, чтобы не было вообще никакого. Это дополнительная мотивация для каждого из ребят. Это как бы... Если те люди, которые делают такое в надежде на то, что наша команда может как-то расслабиться или как-то, я не знаю, может расстроиться и не сможет показать хорошие результаты, то они очень ошибаются мы воины, мы, э, как говорится, э, зуб за зуб, око за око, и поэтому каждый из наших ребят будет э, показывать еще больше, я думаю, чем показал я э, в этом бою, для того, чтобы у судей не оставалось никаких сомнений, никаких, э, там, я не знаю, чтобы... Они были уверены в том, что наши ребята действительно лучшие, и наша сборная как они, как мы показали на чемпионате мира, действительно лучшая сборная. Всем большое спасибо за помощь. Спасибо, конечно, тренеру э, за, то, что, ну, за то, что он меня вырастил таким воспитал, э, как бы таким спортсменом, который как, каким я есть э, как бы, на данный момент. И спасибо ему за то, что он меня учил прежде всего оставаться в жизни человеком. И, конечно же, спасибо родителям, э, спасибо дедушке, бабушке, там, ну всем моим родственникам, всем жене большое спасибо за поддержку. Они мне э, постоянно звонят, постоянно переживают, меня. Я меня да хватит, уже э, уже все закончилось, все надо начать с этого листа, но они все равно переживают, чтобы никто не переживал, что все нормально, я не падаю духом, я еще буду показывать результаты в дальнейшем, пускай болеют за меня, надеюсь.